Не заводится, сдохла, зараза. Не подается топливо почему-то. И у нас здесь мы сразу решили на топливоприемник и в бак посмотреть. Открутили мы это все и, как видим, сука, вылазит. Вот что у нас творится. Это трубка, через которую засасывает топливо в насософорсунок. Смотрим у нас, как все красиво смотрится. Ну, тоже банальная поломка.